Вы знаете, мы обращались с, с ребятами военнослужащими, которые здесь находятся в бригаде в данный момент и находятся на реабилитациях, в ротациях. Обращались тоже самое к депутатам міської Рады нашей, чтобы было звернение про заборону выкрустания пиротехничных засобів на новоречные света. Мне хочется от себя лично и от ребят, которые находятся здесь в данный момент в городе на новогодние праздники, будут семьями праздновать Новый год, хочется обратиться к жителям города Белая Церковь, также жителям района и попросить вас, если есть такая возможность, пожалуйста, ограничьте пользование перетехническими средствами на новогодние праздники, потому что это может привести к большим психологическим травмам военнослужащих, которые прибыли из зоны АТО. Потому что каждый взрыв будет ассоциироваться с взрывом которые они слышали там. Все мы прекрасно знаем, что такое есть посттравматический синдром у участников боевых действий и может привести к негативным последствиям. Пользуясь моментом, хочется поблагодарить жителей города Белая Церковь, района, жителей не только города Белая Церковь, наверное, жителей Украины, поблагодарить за то, что этот 2014 год стал для, наш, для нашей страны переломным. Пожелать им Новый год на рождественские праздники, крепкого здоровья, а самое главное, мирного неба. Чтобы мирное небо у нас было, чтобы 2015 год стал для нас годом, когда закончится война, годом победы. И хочется вам сказать, дай Бог вам здоровья и низкий вам поклон.